А почему вы не переходили в другой клуб, если были предложения? Ну где-то это предложение не устраивало меня, какие-то предложения не устраивали президента, и где-то была сама команда не такого уровня, в которой бы мне хотелось продолжить карьеру. Поэтому ну, были разные, разные случаи, разные ситуации. Багато клубів вам цікавилися, це були офіційні пропозиції, ми там знаємо, і Stock City, і Borussia і, Dortmund, і, і так далі. Президент говорив про те, що ці клуби не рівня Динамо. І отут питання в тому, а чи має президент вирішувати, хто рівень для футболіста? Вам же ж переходити, умовно кажучи, якщо клуб будь-який, навіть Клуб Катара, чи Саудовська Рай, чи китайський клуб, пропонує велику трансферну суму, то чи потрібен президент вирішувати, чи все-таки футболіст має вирішити свою долю, тому що вам же ж грати? Ну я думаю, що. У меня не самые плохие отношения да с с Игорем Михайловичем Суркисом, поэтому если он так решил, это это его мнение. Я как бы говорю, я не обижаюсь и не держу не держу зла на него. Значит так должно быть и я никогда ни о чем не жалел. Пан Андрей, если вы хотите пройти за кулисами, вы не бойтесь повторить доли имена на, на платках шанты. Во время души мало вообще на холодной. Ну, конечно, Жене сейчас тяжело, да, потому что он не играет. Но я, я ничего не боюсь. Я, я люблю футбол, люблю тренироваться, люблю делать все для того, чтобы, чтобы играть. Поэтому, если перейду, если не буду играть, ну, значит я сам виноват в этом.